какие перлы. Ведет он мяч. Куда? Одному ему известно. И наш форвард падает в штрафной площадке. Что говорит судья? А судья говорит, что сегодня на улице довольно прохладно, из земли надо подниматься. Светит солнце, на небе ни одной тучки, дует легкий ветерок, прохладно. В общем, опять все против нашей команды. Мяч, не хочет никак идти в ворота, как его не упрашивают. Все грязные, потные, страшные. Вот что такое футбол. Кака. Какое странное имя вот такое, Кака. Говорят, все дело в том, что его младший брат не мог выговорить Рикардо. И получалось Кака. А может, малыш вообще имел в виду что-то другое? Марадонна! Юным болельщикам хочу сказать, вот с кого нужно брать пример. Вот кто был футболист с большой буквы «Г». В смысле гений. Время матча истекло. Но судья в перерыве, видимо, добавил. И сколько продлится матч, сказать невозможно. Ну и немножко пародий. Дмитрий Коломенский написал такие строчки. Сегодня так опошлены слова, что лучше уж скрывайся и таи. Скрывайся и таи, все мы знаем классические строчки Тютчева. Ответ. Вот времена, уж кругом голова. Творить стихи ужасней нет занятия. Сегодня так опошлены слова, что уж готов у Тютчева списать я. Пишу пером, скрывайся и таи. Беру строку без страхов и упреков. Что с того, что мысли не мои, зато без пошлости и разных там намеков. Сегодня же уеду и напьюсь, и чтоб к стихам не прикоснулось тление, от пошляков на даче схоронюсь и вспомню снова чудное мгновение. Цветов нарвал, кусали комары, порадовать редактора букетом, пожалуй, нет, опошлены дары. Уж лучше я приду к нему с приветом. Спасибо.